Всем привет, народ! Подскажите такой вопрос. Opel Zafira 2.2 дизель, третий год. Ляпает перед, но ляпает специфически. Ляпает на мелких ямках, но при этом все новое. Тяжкие стабилизаторы новые, резинки на тяге новые, стойка новая. Эти, опорный подшипник новый, резинка там большая-то новая. Вот поездил я буквально месяца 4 на этом новом. Ну и дороги не сильно убитые. Но такого стука нету, но есть. Вот, когда едешь по мелко, вот он это ляпает, так вот противный стук такой мелкий, но он есть. Все проверяли уже и нифига не нашли, короче. Может кто что, мыслю какую-нибудь поддаст. Всем спасибо.